Очистные сооружения в Югорске будут работать по чешской технологии. Сейчас завершается реконструкция самого мощного в городе коммунального объекта, рассчитанного на 7-тысячный объем. Работы идут в рамках окружной программы модернизация и реформирования жилищно-коммунального комплекса. Технология очистки, которая будет применяться на этой станции, уникальная для всего зауралья. В чем особенность КОС-7000? Почему экологические условия в городе с ее введением в эксплуатацию улучшатся? И дойдет ли очередь других станций на преображение? Об этом в тенденции. что утекает в канализационную систему? Над этим вопросом большинство людей не задумывается. А утекает туда в Югорске ни много ни мало несколько тысяч кубометров сточных вод ежедневно. Конечно, спектр загрязнений в нашем небольшом городе не столь широк, как в мегаполисах. Но отходов жизнедеятельности, которые уходят с водой по трубам, хватит, чтобы нанести экосистеме непоправимый урон. Так как предприятий у нас, в общем-то, немного в городской черте, и объем сбрасываемых стоков у них не, так, не такой большой, как в городах, Характеристика наших стоков является, это, скорее всего, хозбытовые, плюс э, ливневая канализация и тому подобное. Стоки разбавлены, э, стоки бедны наши, э, в частности азотом аммонийный, который является питательной средой для бактерий. Ну, вот именно за счет разбавления. Ну а так содержится у нас в больших количествах э, взвешенные вещества, фосфаты у нас, очень много и опавов. Но... Э, Появление фосфатов и опавов обусловлено большим использованием бытовой химии. Они являются ее составляющей. Соответственно, у нас в городе очень любят стирать, мыть посуду. Более 10 точек отбора проб сточных вод. 20 показателей, по которым в лаборатории ведется химический анализ. Коричневая жидкость – вот она в трехлитровой банке. Это то, что поступает на станцию. Лаборанты проверяют ее на цвет, запах, кислотность, наличие тяжелых металлов, бактерий. Ряд показателей определяется методом взвешивания. Уже после очистки вода обретает свой привычный вид. И ее состав снова детально изучают на выходе. Переизбыток реагентов, которыми чистят стоки на действующий КОС-7000. И двух других станциях, одна из которых Югорский Югорске-2, тоже могут навредить санитарные благополучию города технологии очистки стоков их я бы так сказал немало но совершенных очистки, совершенной технологии очистки стоков существует немного и мы вот идем по тому пути чтобы получить на выходе результаты нормальные. Сейчас, вы поверьте мне, не по России, не по округу. Я думаю, качественных очистков стоков в полном смысле ну, просто-напросто нету, наверное. А мы хотим к этому прийти. Прибывание к очистки постоянно растут. Вот и в Югорске, рядом с КОС-7000, введенному в эксплуатацию в 1987 году, возведена новая станция, которая должна соответствовать всем современным нормам и правилам. Уровень европейский. Мы анализовали и решили использовать эту систему, потому что мы знаем, что здесь зимой очень холодно, и что, что сточные воды очень холодные, и эта система... sama ja lúča ja dla eh, tých eh, chlodných, chlodnej temperatúry stočnej vody. Технологии из Чехии, поставщик оборудования белорусской компании. И подрядчик строительная фирма Екатеринбурга. Можно сказать, это международный объект коммунальной инфраструктуры. И он готов к рабочей на 95%. Перед предстоящей пусконаладкой на станцию приехали все участники этого уникального для территории заураля проекта. Строительно-монтажные работы закончены. Объект приводится к возможности сдачи впуска пусконаладку. Мы планируем в этом месяце пусконаладочные работы начать. И по нашим планам, к концу лета, то есть к концу августа, началу сентября, мы сможем уже говорить о том, что основной этап пусконалочных работ будет пройден, и объект сможет принимать те проектные объемы сточных вод из города Югорска. Реконструированный КОС-7000 оборудован с расчетом на внедрение здесь новой биологической технологии очистки сточных вод. Это авторская ноу-хау чешских разработчиков, которая признана передовым во многих странах и европейской части России. Проще говоря, вместо химических реагентов воду будут чистить микроорганизмы. Кислород и температура от 6 градусов. Вот жизненно важные условия для нанопомощников. Жить они будут в этих аэротенках в самом сердце станции. Это микроорганизмы, которые очень любят нечистоты очень любят, аммонийные соли, это все кушают. И, в принципе, выделяется СО2, который улетучивается, и биомасса, которая у нас потихоньку оседает, и выходит чистая вода. Фактически здесь нету никаких можно сказать, химических реакций, да, это все биохимия. Вот. И поэтому, опять-таки, те улучшения, которые мы делали, мы старались э, с вниманием, с вашим климатом, что у вас бывают и талые воды и так далее, чтобы эти организмы не умерли. Это а, отдел, который называется торциальная доочистка. А, здесь уже после биологической очистки и отставки во вторичном остойнике а, установлены оборудование микросетчатые барабаны, которые удаляют мелкие взвесь уже из очищенной воды. И дальше, если мы пройдем с вами, а, уже очищенная вода, где взвесь забрана, она проходит через ультрафиолетовые лампы. Трехступенчатая система биологической очистки сточных вод обеспечит стабильную работу, независимо от климата и ряда других факторов, обещают разработчики. Более того, недавно проект усовершенствовали, установив дополнительное оборудование. Лишних затрат и перестройки помещения для него не понадобилось. Первоначальная технология можно, не предусматривала эти вопросы. Значит, мы этим занялись и докомплектовали косы необходимым оборудованием. Тема, например, достигли удаления фосфора, повысили на 50% азотосодержащие, мы не только улучшили стабильность системы, но и увеличили э, их удаление из сточных вод. Также мы решили вопрос с э, избыточным илом, который бы просто здесь скапливался, и, в принципе, просто его надо было как-то выбрасывать. Мы это решили с помощью уже существующих иловых карт, которые в хорошем состоянии и были построены в 2000-х годах. Все изменения, которые здесь были внесены, это изменения на многолетнем опыте нашей организации. В прошлом году уже было 15 лет, работаем с 99 -го года. И организации СВЭКа, гидропроект, этой организации уже порядка 100 лет. Вот. За нашими плечами уже много вот. И такие технологии, например, принимаю, применяются в передовых странах и с похожим климатом, например, как Скандинавия, это Хельсинки, Осло, вот. а в Чешской Республике, откуда как бы, мы берем корни, просто десятки станций работают на подобной технологии. Станция будет работать 24 часа в сутки и 7 дней в неделю в автоматическом режиме. Контролировать ее предстоит персоналу из 12 человек. Пост помещения для них уже готовы. Стоимость объекта, согласно проекту, составляет более 390 миллионов рублей. 90% из них – средства округа, 10% – вложения города. Что касается других очистных сооружений, то в скором времени очередь дойдет и до них. В перспективе у нас, когда мы произведем пусконаладку КОС-7000 нового, у нас в перспективе временно зак... закрыть КОС 7000 рядом и переключить КОС 1400 по улице Попова на этот кос. Еще по Югорску 2 у нас есть один КОС 500. Там тоже обстановка не столь приглядная. Планы у нас такие: в этом году объявить конкурс на проектирование. Ну а дальше видно будет, потому что сейчас все же понимают, что кризис. А вот какую технологию очистки сточных вод выберут для того же КОС-500, покажет время. Если его более мощный собрат КОС-7000 оправдает ожидания, то и здесь заведут всеядную живность.